Ночной орел. Автор Александр Лом. Часть 2. Предыдущие части книги смотрите по ссылке в закрепленном комментарии. Кожан лежал на боку, в неудобной позе. Первые минуты после того, как вернулось сознание, он инстинктивно сохранял неподвижность. Вокруг было темно и тихо. Пахло хвоей, грибами, лес. Медленно исподволь включалась память, восстанавливая то, что случилось ночью. Вспомнилось странно затянувшееся падение с нераскрывшимся парашютом. Острый ужас перед космической бездной, секундная стрелка, торопливо бегущая по циферблату. Неужели он падал целых 15 минут? Чудовищно. Такое не бывает. Ему просто померещились эти немыслимые минуты, которые на самом деле, конечно, были обычными секундами. Странно, что жив остался. Потом вспомнились удары, треск и кое-что прояснилось. По-видимому, он упал на развесистое дерево. Ветви спружинили, смягчили смертельный удар об землю. Поэтому и жив остался. Все просто, и никакого чуда нет. Ребята, наверное, скажут: ну и повезло же тебе, Иван. Видно, ты в сорочке родился. Ребята, ну где же они? Где майор Локтев с отрядом? Где чешские партизаны? Ведь его должны искать. И все они должны быть где-то тут, поблизости. Он помнил, что падал прямо на сигнальные костры. Как темно кругом, как тихо. Неужели уже ушли? Неужели бросили? Нет, нельзя лежать в полном бездействии. Надо что-то делать. Кожан осторожно шевельнул правой рукой. Сжал и разжал кулак. Действует. Уже смелее двинул левой рукой. Тоже цела. Попробовал перевернуться на спину. Но в тот же миг его словно полоснули по груди раскаленным железом. Он закричал от нестерпимой боли и вновь потерял сознание. На этот раз обморок длился долго. Когда Кожан снова открыл глаза, уже светало. Он поймал себя на том, что издает тихие стоны. Стиснув зубы, заставил себя замолчать. Потом снова осторожно пошевелил рукой и попытался приподнять голову. Щека его лежала на чем-то мокром и колком. В нос били запахи сырой земли, грибов, хвои. А кругом прежняя тишина. Тоскливо заныло сердце. Ушли, все ушли, и свои, и чехи. Конечно, он провинился, небрежно упаковал парашют. Да и с запасным подвел командира. Вообще это, конечно, ЧП. Но бросить из-за этого человека на произвол судьбы? Нет, майор Локтев не мог этого сделать. Здесь что-то не так. Воображение Кожана стало рисовать картины, одну ужаснее другой. Он представлял себе, как десант напоролся на засаду немцев и был частью истреблен, частью захвачен в плен. Как в ночном лесу в зареве костров разыгралась короткая кровопролитная схватка, которой он, Кожан, не слышал лишь потому, что лежал в лесной чаще без сознания. Да, произошло непременно что-то ужасное и непредвиденное. Иначе ничем невозможно объяснить, что товарищи его бросили. Не стали искать ни его, ни рацию и ушли. Что же делать? Прежде всего освободиться от парашюта. Кожан осторожно расстегнул пряжки на груди. Но когда попробовал перевернуться на спину, прежняя огненная боль сотрясла его тело. Он громко застонал и мгновенно покрылся испариной. Отдышавшись, подумал: если сломан позвоночник, то выход один – пулю в висок и конец. А может, только ребра? Хорошо, если бы только ребра. В этот момент где-то рядом явственно послышался шорох, словно чья-то рука раздвигала колючие ветки густой еловой поросли. Что такое? Зверь? Враги? В любом случае опасность. Собрав все силы, Кожан приподнялся на руках и сел, прислонившись спиной к шершавому стволу. Эта операция была мучительна до слез, но выполнив ее, он почувствовал удовлетворение, убедился, что позвоночник цел. Сумка с парашютом осталась на виду. Ну и черт с ней, пусть лежит. Спрятать ее все равно нет ни сил, ни времени. Да это теперь и не важно. Вытащив из-за пазухи пистолет, подвешенный на ремешке под мышкой, Кожан отвел предохранитель и напряженно всмотрелся в чащу. Зловещий шелест повторился ближе. А тут боль в спине и груди снова окатила огненной волной. Только не потерять сознание. Только бы не даться живым. Это теперь самое главное. Кожан поднял пистолет. Теперь он отчетливо слышал чьи-то осторожные шаги. Кто-то пробирался к нему через заросли молодняка. Кто? Свои или враги?
Кожан приготовился встретиться лицом к лицу с любой неожиданностью. Шаги затихли на краю чащи. Отчетливо доносилось чье-то прерывистое дыхание. Кто там затаился? Почему не выходит? Или видит поднятый пистолет и не знает, как поступить? «Эй, выходи! Выходи, а то стрелять буду!» — крикнул Кожан по-чешски. Перед вылетом в Чехословакию его полгода обучали языку. В ответ послышался шепот и сдавленный женский возглас. У Кожана отлегло от сердца. Если женщина, значит не немцы. Он опустил пистолет и повторил уже более миролюбиво. «Выходите, не бойтесь!» Зеленые ветки качнулись, и на поляну вышли мужчина невысокого роста в шляпе, стройная девушка в платке и мальчуган в берете. У мужчины и девушки были в руках лукошки. Доктор Каринта вплотную подошел к Кожану, склонился над ним, несколько мгновений всматривался в его исцарапанное в страшных кровоподтеках лицо, покачал головой, раздельно произнес: «Я врач». «Что, врач? Какой врач?» «Да, я врач, самый обыкновенный. А вы советский парашютист, партизан. Вы очень сильно разбились. Я вижу, вы нуждаетесь в помощи, и я помогу вам». Это было как чудо из волшебной детской сказки. У Кожана даже закружилась голова, и все поплыло перед глазами. Настолько ситуация показалась ему нереальной. Но он тут же взял себя в руки. Нельзя распускаться, нельзя. Он солдат, солдат, заброшенный в тыл врага. Это не сказка, а грозная действительность, которую не одолеть без жестокой борьбы. Кожан вздохнул и облизнул пересохшие губы. «Врач», — проговорил он через силу, пронзительно всматриваясь в добродушное усатое лицо доктора Каринты. «Врач? Ну как вы сюда попали, в такую глушь? Ведь до города Б более 15 километров». Каринта покачал головой. «Вы ошибаетесь, друг мой. До города Б отсюда не 15, а целых 40 километров. Мы пришли не из Б, а из К. Это полчаса ходьбы». «Из К? Не слышал. Странно, но почему так далеко до Б? Впрочем, я не это хотел спросить. Вооруженных людей вы тут в лесу не встречали?» «Вы имеете в виду партизан?» «Да, партизан». «Нет, не встречал». «Да в этом лесу и не может быть никаких партизан. Это лес небольшой, открытый, окруженный полями и деревнями. Но зачем вам это теперь? Разберетесь потом, ведь вам плохо, очень плохо». «Ладно, доктор, я вам верю. Скажите еще вот что. В этом К есть немцы?» «Есть, рота автоматчиков». «Это скверно. Куда же вы меня денете?» «Не волнуйтесь, место найдем надежное». «Ну что ж, спасибо». Кожан чувствовал, что его одолевает страшная слабость. Каринта ему виделся, как сквозь толстый слой воды. Доктор осторожно взял раненого за руку. Тот глухо застонал. «Где больно?» «Грудь, спина», — через силу прошептал Кожан, и в следующий миг сознание вновь покинуло его. Голова опустилась на грудь, пистолет выпал из ослабевших пальцев. Каринта выпрямился и подозвал своих спутников, которые все это время боязливо жались в стороне. «Ивета, Владик, ко мне!» Брат с сестрой подбежали. Каринта положил им руки на плечи и тоном, не допускающим возражений, произнес: «Мы должны спасти этого человека. Вы, Ивета, отправитесь в город, ко мне на квартиру, и возьмете там все необходимое. Вы знаете, что нужно. Вот ключи. Ты, Владик, беги в сторожку лесника Влаха и приведи его сюда. Ничего ему не объясняй. Скажи просто, что я повредил себе ногу и прошу помощи. Туда же в сторожку Влаха вы, Ивета, несите саквояж с медматериалом. Все, бегите». Владик молча кивнул и, поправив на голове берет, со всех ног ринулся в чащу. Девушка на миг задержалась. Огромные черные глаза с восхищением смотрели на доктора. «Я знала, пан доктор, я знала, что вы правильный человек». Она порывисто схватила руку Каринты и поцеловала. Когда звук ее шагов замер в густом ельнике, врач посмотрел на свою руку и недоуменно пожал плечами. Почему-то вспомнились слова Владика о том, что идут они не по грибы, а к партизанам. Попробуй теперь докажи ему, что у него и в мыслях ничего подобного не было. Владик поди уверен, что они с Иветой знали про этого раненого и отправились специально, чтобы оказать ему помощь. Каринта грустно усмехнулся. Партизан поневоле. Затем, нахмурившись и пошевелив усами, снова наклонился над потерявшим сознание парашютистом. Осторожно пощупал пульс. Осторожно подобрал выпавший из его руки пистолет.
осторожно потрогал парашютную сумку. Убедившись, что парашют в сумке свернут и не тронут, машинально глянул вверх на развесистую крону сосны. Мысль о парашюте, с которым этот русский парень приземлился, была естественной даже у такого далекого от военных дел человека, каким был доктор Каринта. В самом деле, где же полотнище использованного парашюта? По кроне сосны нетрудно было проследить падение парашютиста на землю. Слишком свежи были на ней поломы веток и сучьев. Но при этом ни единого лоскутка на ней не было видно. «Странно, очень странно», – пробормотал Каринта и, присев на парашютную сумку, погрузился в раздумье. Немецкий гарнизон в К состоял из одной единственной роты автоматчиков, расквартированных в здании школы. Эту ночь гарнизон провел почти без сна. Незадолго до полуночи командира роты капитана Фогеля разбудил дежурный офицер. Звонили из штаба дивизии, находившегося в городе Б. На проводе был генерал Петерс. Вести оказались тревожными. В 15 километрах от Б, среди покрытых лесами гор, где по данным разведки скрывался крупный партизанский отряд Горалика, высадился советский парашютный десант. «Я направил в опасную зону 3 роты автоматчиков, капитан, но это может оказаться недостаточным, ибо численность десанта неизвестна. Держите своих людей в полной боевой готовности. Район высадки десанта находится от вас в 40 километрах. По получении приказа вы ровно через час должны ввести роту в бой. Поняли меня?» Голос генерала звучал в трубке резко и раздраженно. «Нервничает старик», — подумал Фогель, а вслух сказал: «Так точно, господин генерал. Понял. Действуйте». Капитан поднял роту по боевой тревоге, вывел ее во двор школы и приказал погрузиться в автомобили. Сам вернулся в штабную комнату к телефону, где долго и много курил, часто посматривая на аппарат. Сонные солдаты до самого утра просидели на твердых скамьях в кузовах автомобилей, не смея снимать касок и откладывать оружие. Они вполголоса ругали партизан, совсем шепотом начальства, и разгоняли сон дешевыми сигаретами. В 7 утра из штаба дивизии снова позвонили. На этот раз с капитаном Фогелем говорил старый приятель майор Клоц, адъютант командира дивизии. Он передал капитану приказ об отбое, а затем сказал: «Солдаты пусть отдыхают, а тебе, дружище Гельмут, придется еще часика 2 пободрствовать. В штабе для тебя готовят приказ, какого тебе в жизни получать не приходилось». Последние слова майор сопроводил коротким смешком, давая этим понять, что в секретной диспозиции не будет ничего серьезного. Но Фогелю было не до шуток. Ему безумно хотелось спать. От большого количества выкуренных сигарет болела голова. «Я мечтаю только о постели, дорогой Клоц, если это не срочно». Что ты, Гельмут? Именно срочно. Посмотрел бы ты, что творится в штабе. Опрашивают десятки людей, составляют десятки протоколов. А старик мой свирепствует, будто накануне решающего сражения. Короче говоря, потерпи, скоро все узнаешь». Капитан Фогель разрешил роте 3-часовой отдых, а сам еще целых 2 часа провел в штабной комнате, то есть в бывшем кабинете директора школы, где он удобно обосновался. Наконец в 9 во двор с оглушительным треском ворвался мотоциклист, затянутый в кожу. Он привез Фогелю пакет из штаба дивизии. Содержание этого секретного документа разом отбило у капитана желание спать. Он трижды прочел приказ, а затем срочно вызвал к себе командиров взводов. Когда заспанные и злые офицеры собрались в кабинете, капитан обратился к ним с такими словами: «Господа, неприятельский десант ликвидировать не удалось. Вероятно, группа была малочисленной и успела скрыться в горах до прихода наших частей. Это крайне неприятно, ибо небольшими группами забрасывают обычно опытных диверсантов. Но данная группа может оказаться в 1000 раз более опасной, чем целый полк диверсантов. Одно очень странное обстоятельство вызывает подозрение, что данному вражескому десанту поручено испытать в боевой обстановке некое новое секретное оружие. Дело вот в чем». Капитан подошел к карте района и с минуту молча ее рассматривал. Он явно не знал, с чего начать. 5 офицеров за его спиной перемигивались и покашливали. И неспроста. Всей дивизии была известна страсть генерала Петерса к поискам у неприятеля нового секретного оружия. Об этом ходили анекдоты. Именно это привело в смущение капитана Фогеля. Наконец он обернулся и заговорил: «Прежде всего, господа, прошу к моему сообщению отнестись со всей серьезностью. Итак, слушайте.
В момент высадки советского десанта из лесов, окружающих Б, в сторону нашего К, пролетел загадочный снаряд. Летел он на высоте от 300 до 50 метров, медленно снижаясь. Скорость его достигала скорости обычного самолета, но двигался он совершенно бесшумно. Видели его многие охранники железнодорожного моста, чешский полицейский в деревне Лготка, часовые на вышках лагеря военнопленных и другие. Часовые лагеря успели заметить, что он небольших размеров, продолговатый и темный. Обстрелять снаряд никто не догадался. Специалисты штаба дивизии рассчитали траекторию снаряда и пришли к заключению, что он должен был упасть в лесу неподалеку от К. В связи с этим генерал Петерс приказывает усилить бдительность и тщательно прочесать все окрестные леса. Генерал уверен, что это новое секретное оружие врага, неизвестного, но наверняка крайне разрушительного действия. Офицеры едва сдерживали улыбку, а один молоденький лейтенант не удержался и прыснул в кулак. Капитан строго на него посмотрел и продолжал. Нашей части, господа, дано ответственное задание найти снаряд, обезвредить его и передать командованию. В поисках поочередно примут участие все взводы. Первым отправитесь вы, обер-лейтенант Крафт. Слушаюсь, господин капитан. Но позвольте заметить, я не считаю возможным искать и обезвреживать какой-то неведомый снаряд без опытного сапера. Генерал Петерс обещает прислать 2 саперов. Тогда все в порядке. Саперов, по всей вероятности, доставят не раньше, чем к вечеру. Чтобы не терять времени, займитесь предварительной разведкой. Слушаюсь, господин капитан. День выдался пасмурный, тусклый. В узкое окно лесной сторожки почти не проникало света. Доктор Каринта и Влах сидели за грубо сколоченным столом и потягивали из стаканов прибродивший черничный сок. Владика, сделавшего с утра немалые концы по лесу, заставили прилечь на лавку. Мальчик недовольно посопел. Однако вскоре согрелся и, казалось, уснул. Час назад на самодельных носилках в сторожку доставили русского парашютиста. На чердаке, где было навалено душистое лесное сено, раненому устроили постель. Каринта внимательно осмотрел все его ушибы и переломы, наложил лупки и повязки. Все это время парень оставался без сознания, так что ничего нового о нем узнать не удалось. «Ну и история», — гудел вполголоса лесник, теребя рыжую с проседью бороду. «Не думали мы с тобой, доктор, не гадали, и вдруг на тебе. А ведь ты собирался всю войну остаться в стороне от схватки». Каринта вздохнул и осторожно поднес к губам стакан с темно-лиловой жидкостью. «Я и теперь ни во что не намерен вмешиваться, а попавшему в беду я просто обязан помочь». Лесник покачал головой. «Мягкий ты человек, доктор, мягкий и слишком уж добрый. Не по времени добрый. Потому и жену не сумел подчинить своей воле». Каринта нахмурился. «Не надо об этом, Влах. Тут уже ничего не изменишь. Ты парашют и рацию хорошо спрятал?» «Да уж, будь спокоен». Закопал дерном, заложил и хвоей присыпал. «А скажи ты мне, доктор, почему парашют у него в сумке упакован? Неужели с перебитой ногой да поломанными ребрами он сумел его снять с сосны и так аккуратно уложить?» «Этого я и сам не понимаю. Тут много несуразностей, Влах. Во-первых, один. Абсолютно один. Во-вторых, наш лес, который рота солдат может за 2 часа прочесать вдоль и поперек. Место, как видишь, совсем не подходящее для такого дела. В-третьих, тщательно упакованный парашют, который наверняка не был использован. Ну и, наконец, эти ужасные ушибы и переломы, которые, несомненно, получены от падения на сосну. Можно подумать, что его нарочно подняли над верхушкой дерева и сбросили вниз». «Постой, постой, доктор!» Влах навалился грудью на стол и горячо зашептал прямо в лицо Каринте. «Уж не провокация ли это? Что ты скажешь, а? Ведь они гады на все способны». «Не думаю. Если бы провокация, парашют был бы обязательно раскрыт и повешен на сосне. Так ведь правдоподобнее?» «Нет, тут кроется какая-то загадка. Вот придет в себя, тогда узнаем. Если он, конечно, захочет посвятить нас в свою тайну. Ты на лицо его обратил внимание? Симпатичная у него физиономия, открытая, честная, волевая». В сенях на лестнице, ведущей на чердак, послышались шаги. Дверь в сторожку раскрылась. Вошла и Вета. Каринта поднялся ей навстречу. «Ну как?» Девушка заправила под платок выбившуюся прядь волос, побледневшая личико ее выражала тревогу. «Температурит, пан доктор, 38. И пульс учащенный. А в себя никак не приходит». «Ну еще бы.
так его всего переломало. Вы вот что, Ивета, будите Владика и ведите его домой. Потом немедленно идите в больницу, подайте заявление о внеочередном отпуске. Придумайте что-нибудь, а я часа через полтора приду и наложу резолюцию. Об остальном договоримся потом. Хорошо, пан доктор. А это, что вы обещали, вы сделаете? Что? Ах, вы насчет Майера. Да, пан доктор. Значит, решили окончательно. Да, пан доктор. Я думала об этом все это время. Раз вы говорите, что доктору Майеру можно верить, я согласна. Правильно, Ивета. Вы умница. Но об этом мы тоже поговорим потом. А теперь ступайте, пора уже. Влах, ты проводи молодежь немного и заодно осмотрись по сторонам. А я пока побуду у нашего пациента. Ладно, доктор, сделаю. На Влаха можешь положиться. Ивета принялась будить брата, а Каринта ушел на чердак к раненому парашютисту. Вскоре со двора донесся громкий лай собаки, прерванный строгим окриком лесника. Эта медсестра и ее братишка покидали сторожку.